Всем привет! Друзья спрашивают, что с моей собакой. Ее прооперировали, у нее была пиометрия матки, гнойное воспаление матки. Вот, у нее сделали операцию. Пришлось сделать вторую операцию. Воротник короткий. Воротник короткий. Конечно. Дальше что там? Дару принесите, пожалуйста. Дару. В чем ты? Да. Там где-то, кстати, еще воротник ее должен быть. Да. Демоны, да, скажи. Сколько-то... Они тебе было хулигане. Не хотите делать. Так сейчас пока сядь, на машину не сядете таким. Такой же, да. Посмотрите, видите, вот на этих первых размерах.